Олег Ляшко, народный депутат Украины, лидер радикальной партии. Я обращаюсь к нашим братьям, друзьям, к братскому российскому народу. Россияне, соседи, братья, мы не хотим с вами воевать. Мы хотим с вами нормально жить, дружить, иметь нормальные дружеские отношения. Мы возьмем гости, конечно, не на танках и не со штыками, а с добрыми намерениями, пожалуйста, встретим хлебом, солью, напоим, накормим и спать уложим. Но того же просим и уважения и к нам. Давайте вот те шизофреники, которые стравливают наши два народа, гоните их в шею. Потому что они против вас же идут. Они же вас и подставляют. И вообще это надо не иметь головы, чтобы стравливать два братских народа. Украинский и русский. Дайте нам, возможно, самим навести порядок в нашей стране. Мы здесь живем. Здесь жить нашим детям, нашим внукам. Поэтому мы знаем, что надо нашей стране. Мы с уважением относимся к вам. Мы не вмешиваемся в ваши дела. Дайте возможность нам самим, без ваших танков, без ваших солдат, без вашего Путина, решить проблемы в нашей стране. И не верьте всякому уроню, что здесь говорят, что вот я когда смотрю ваш первый канал, ну, шизофрения самая натуральная. Так вот, послушайте очевидца, который живет в Киеве и знает, чем дышит страна. Нет у нас здесь проблем не для русско-горячих граждан Украины, нет у нас а отвращения послушайте, послушайте. и каких-то противостояний Путь против России. У нас есть только одно просьба к вам. Уважайте нашу независимость, уважайте наши национальные интересы. И вот тогда мы всегда найдем общий язык. Счастья вам, друзья, здоровья, и чтобы ваши солдаты, ваши дети никогда не брали участие в войнах и никогда не гибли, и чтобы у вас все было прекрасно. И чтобы между нашими двумя странами всегда были взаимовыгодные, дружеские отношения, но при этом должны соблюдаться национальные интересы.